Я из Одессы приехал вчера. Вот. Я должен был приехать сюда на старинном автомобиле Вилле 42-го года. Но из-за того, что водитель мой, потому что я плохо вижу, поэтому я сам не могу сесть за руль, он пострадал в событиях на Куликовом поле. Вернее, он, он не был ранен, но он спасал там свою жену из этого здания. И машина у него в гараже, и, короче... Я решил, ладно, я поеду поездом сюда, потому что пообещал, что я сюда приеду. Ну, естественно, я делал эту форму только после пересечения границы. Потому что иначе это было бы невозможно. Но такие события там, то, что происходили, я просто... Никак... Я думал, что только это я увижу в телевизоре, что происходит в другой стране какой-то, или в кино. Ноmilepe. Но чтобы в моем городе, в мое время такие зверства происходили, я никогда не мог подумать. Как вы считаете, город-герой Одесса потерял свое звание? Error... Это серьезный вопрос. Я не хотел бы так думать. Я хотел бы подумать, что это только начало, что это только тот толчок, который проснет, ну, вернее, заставит его проснуться. Но, к огромному сожалению, после случившегося под МВД собрались всего несколько человек. Не вот несколько, там стоит, две ну, тысячи. Сто, две, ну, но это, это было очень мало. Для миллионной Одессы. Ну я не знаю, что вам сказать на это. Я. Вот вы живя там. Какие сейчас там настроения? Как люди возможно? Ну, на Куликовом поле приходи. На Куликово поле до всего этого приходило очень много людей. Мы собрали более там, 150 тысяч подписей за федерализацию. Но это люди, которые просто приходили, подписывались. Кто выйдет на улицу, это трудно сказать. Но, но людей все равно там было. Нас в одно время было несколько тысяч на поле на отдельных митингах. Так что Скажите пожалуйста, все документы с подписями были уничтожены, да, сожжены? Это, если честно я про это не знаю, что случилось с подписями. Потому что я уехала, я, я в принципе не в руководстве, я просто там стоял со своим автомобилем, собирал средства на э, поездку сюда. Но когда все это случилось, я эти средства сразу же отдал для пострадавших или для похорон. Ну, короче. Жена вашего приятеля жива? Да, да. Он ее вытащил из этого здания. Просто это было что-то неописуемо. Он рассказывает, как он видел сам, что убив... как убивали людей молотками включая женщин, пожилых людей. Там другой человек мне рассказывает еще случаи э, о том, как мужчину, такого крупного мужчину, боцман, его кличка такая была, потому что он моряк и в тельняшке всегда. Сначала он раненый был, потом обожженный, потом изнасилованный, а потом уже убитый. Такие зверства, что нет слов просто. Какова ваша дальнейшая судьба? Вы планируете здесь оставаться? Ну, я просто приехал на праздник сюда. Я обратно вернусь в Одессу. 9 мая парад победы в Одессе состоится? Вот это хочется знать. И вот мои друзья, у которых тоже есть старинные машины, они сказали, мы выйдем, мы посмотрим, что у нас получится. Ну, вот так вот они ответили мне. Я с ними говорил сегодня по телефону.